Всем привет. Борюсь со сверчками в этом автомобиле. Вот мне с этой стороны достало, что-то скрипит. Не знаю, снял эту крышку. Во-первых, сама крышка, она херово держится. То есть я ее поддел буквально, она отлетела сразу. Заклеил ее виброй, сверху еще шумкой, антискрипом. Но это, наверное, не крышка была все-таки. В принципе, я заглянул вовнутрь. Все более-менее здесь качественно так сделано. Ну, может, провод вот так вот брякал. Короче, вот так это все на кочках играет. Так, в принципе, там все внутри добротно, так более-менее все замотано. Кое-где даже вот этот поролон лежит, чтобы не скрипело. Сейчас буду все здесь проклеивать. Надоело мне это уже слушать на кочках вот этого. Не знаю, сама по себе торпеда вот тоже. Пальцем нажимаешь, она прогибается. Здесь вот усиление, никаких ребер по сути внутри нет. Вот если вот посмотрите, не знаю, вы увидите, нет. Тут никаких ребер, ничего нет, вообще голое все. Одно единственное ребро вот здесь вот. Вот на картах дверей сделано, там более-менее ребра есть. Какие-то усилители. Здесь вообще ничего нет, вот оно пальцем прогибается. В общем, час времени у меня ушло на то, чтобы вот это вот все виброй заклеить изнутри и шумкой. Плюс этот дурацкий воздуховод. Я его закатал виброй, ну и шумкой. В принципе, он сейчас не шатается. Скрипит это вот этот шнур об антискрип. Блин, короче, закрываю сейчас заглушкой, не знаю. Даже думать не хочу, что вот если это сверчки эти останутся, это вообще жопа. Час времени вот на это потратил. Очень тяжело это все прикатывать, наклеивать. В общем, вот такой результат. Эта херня как гремела, так и гремит. Не так сильно теперь. Так вот доделываешь, сидишь новую машину.